Ну, сегодня мы с вами немножко поговорим о функциональной грамотности, о ПИЗе. Следующий шаг. Мы сейчас, давайте мы с вами немножко поговорим, но перед этим я хочу, чтобы мы с вами поработали в инструменте Padlet и там провели беседу, да? Вы там увидите 3 вопроса, то есть что такое ПИЗа, а что такое функциональная грамотность, и 3-й вопрос, естественно, научная грамотность. Нажав на плюсики, вы можете отправить свой ответ. Просьба формулировать свой ответ одним предложением, и на это, пожалуйста, 5-6 минут. Можно на удобном языке. На русском можете написать, на кыргызском можете написать свои ответы. Уже такая акция, да, проходит, что о ПИЗе начали говорить все и во всех инстанциях. Мне бы очень хотелось бы, да, услышать ваше мнение. Өзіңіздердің ой пикирлеріңіздерді бір-екі сөйлемменен бергенге әрекет қылсаңыздар. Наверное, мы можем продолжить несколько идей. Мы здесь все видим мнение и понимание этих понятий, может быть, можно так сказать, да? ПИЗа, функциональная грамотность, естественно, научная грамотность. Очень прошу, чтобы вы тоже следили за тем, как думают ваши коллеги, потому что в следующих сессиях мы постараемся все связывать с тем, что вы вот здесь предложили. Но давайте кое-какие моменты мы с вами все-таки обсудим. Вот что такое ПИЗа, мы с вами почитали несколько, да, мнений об этом. И вот конкретно ПИЗа, да, это видно, что это аббревиатура. А как расшифровывается эта аббревиатура? Які тілді айта беріңіздер? Ова, это на английском, правильно. Так, это одно мнение. Международная программа чего? Ага. Program of, или как International Students Assessment. То есть это оценивание учащихся, международная программа оценивания учащихся, то есть их знания. Эта программа, через эту программу тестируется или проводится мониторинг образовательной системы разных государств. Тогда второй вопрос из этого вытекает. А что проверяет программа ПИЗа? Ага, значит, второе вытекает. Тогда что такое функциональная грамотность? То есть мы как бы больше, наверное, должны говорить и ориентироваться на то, что такое функциональная грамотность и как формировать у учащихся функциональную грамотность. Просто в нашей лексике последнее время это задание ПИЗа, там ПИЗа. Это всего лишь программа, которая проводит тест через какие-то организации. А что проверяет? Вот эта вторая колонка нам очень важна, да? Функциональная грамотность. А естественно, научная грамотность – это как часть функциональной грамотности, да? Хорошо. Вот третья колонка, то есть вторая колонка, да, здесь все идеи подходят к тому, что это применение знаний на практике или в реальных ситуациях. Естественно, научная грамотность, вы обратили внимание на разные мнения, но мы сегодня больше акцент сделаем на, естественно, научную грамотность. Пока вот этого достаточно. Обратите внимание, те глаголы, которые вы использовали, что это такое, то есть как компетенция, да? Там применять, там познавать, там и так далее, и так далее. Да, теперь я попрошу второй слайд.
такая же система. Давайте мы с вами сейчас пройдем или опробируем на себе один тест по, естественно, научной грамотности, которая была предложена самой ПИЗой. Вы обратите внимание от начала полностью на всю информацию. То есть первое, как называется этот тест? Вулканические извержения, введение в это задание. Потом вы видите 3 колонки. Первая колонка выводит на первый вопрос, вторая колонка на второй вопрос, третья колонка на третий вопрос. Нажимая последний плюсик, вы должны написать ответ. Первая колонка – это в конце вопросом заканчивается. И дальше вы через плюсик отвечаете, даете правильный ответ. И второе, и третье. Ну, наверное, 10 минут, мне кажется, будет достаточно. Вот сюда нажимаете и даете ответ. Вот из вот этих вариантов какой ответ правильный, да? А вот предыдущий вопрос. Также здесь ответ нужно написать. В данном случае выбрать из 4 ответов один последний. Давайте посмотрим, какие ответы поступили. Вот, посмотрите, пожалуйста, ответы, да? С, ответ A, C, A превышает или в большинство коллеги ответили вариант. Есть вариант D, есть вариант. То есть у нас вот здесь получилось все варианты, да? Почти нету какого варианта? Б. Теперь насчет варианта А. Пожалуйста, коллеги, я хочу услышать 2 аргумента. Вариант А – это правильный ответ, потому что, или я считаю, что вариант А – неправильный ответ, потому что. Первую карту. Что эта карта нам дает? Какую информацию дает? В каких точках, да, вулканические? Так. Теперь второе, землетрясение, да, черными точками. Ага. Теперь третья карта. Вот вопрос. Приведенное ниже карты место, которое, вероятно, менее всего подвержено угрозе вулканических извержений и землетрясений. Какое ключевое слово в этом вопросе? Менее. Классно. Буква А и буква Б говорят о том, что они находятся в этом кольце. Поэтому ни буква А, ни буква Б не может быть правильным ответом. Есть ответный контраргумент на этот аргумент. Тогда давайте тогда 2 варианта еще. То есть А, вы утверждаете, что это неправильный ответ, и объяснили почему, да? Все, теперь давайте посмотрим. Вы исключили А и Б, остается С и Д. Еще раз карты, пожалуйста. Посмотрим С и Д. С, Д. К какому варианту вы склоняетесь? А вот скажите, пожалуйста, при первый раз, когда вы выбирали вариант D, чему обоснование было какое, что вы выбрали D? Обоснование было такое, что меньше, да? Ну, просто карты, вот когда так работаешь, карта теряется. Да, я понимаю, да. Вот сейчас, когда я что-то знаю, что я вижу, что правильно ответа. Карта посмотрела и ушла информация. Да. Второй карте, что там есть возможности Вулканы есть. Вот где вулкана, по-моему, нету. Оно же вот здесь. Вон там нету вулкана.
Она не обозначена. А я думаю, А все-таки где, потому что Коллеги, пошла второй? Ключевое слово «менее». Хорошо, я скажу правильный ответ. Правильный ответ «д». Это европейская часть, там никогда не происходит особо. но это вы методом знания говорите, вы это знаете. Вы видите, что ушли туда, на север, какие вулканы на севере, какие землетрясения на севере. Вот Хорошо. вы этого не знаете? Да, давайте перейдем на второй вопрос. И, коллеги, давайте рассуждать, пожалуйста, от своего имени, то есть от себя. Не будем, что ученики, возможно, ответят, не ответят, возможно, они скажут так. Давайте от себя попробуем, или подумаем, что нам 15. Давайте второе. Вопрос. Почему количество солнечного излучения, достигающего поверхности Земли, меняется после извержения вулканов? Ну, здесь нет вариантов, это просто, наверное, механически отправили. Читаем ответы. Давайте пойдем от ответов коллег. Вулканические извержения. Будем считать, что это ответ? Нет, обсуждению не подлежит. Идем дальше. Пепел в атмосфере задерживает солнечные лучи. Это будем принимать как ответ, но пока не говорим, это правильно или неправильно. Формулировку смотрим, да, то есть полное предложение, полный ответ, то есть смысл передан. Законченная мысль есть. Дальше. Из большого выделения углекислого газа. Будем считать, что это как ответ? Как из большого выделения углекислого газа. А тогда давайте посмотрим коммуникативную задачу. Коммуникативная задача, что спрашивается, да? Значит, не будем... Далее. Все. Дальше уходим. Происходит выбор... это мы читали, да? Далее. Пепел и сернистый газ являются загрязнителями и не пропускают солнечные лучи. Коллеги, обратите на внимание, то есть больше вот на ответов, потому что когда я буду зачитывать правильный ответ, чтобы вы, да, этот ответ тоже, может быть, он просто передан или там с другими словами и так далее, но смысл один и тот же, да, чтобы на это обращать внимание. Вулканнан чыккан чаң күн нурун тосуп калат дейт. То есть, кыргызчасы, температура жогору болгондуктан күндүн нуру өзгөрүшү мүмкүн. При извержении вулкана происходит большой выброс пепла газов, из-за этого солнечный луч не все могут достигнуть поверхности и отражаются. Два предыдущие ответы на кыргызском языке были такие же, то есть аналоги похожие. Көмір кычкыл газы жана чаң көп бөлүнүп чыгат. Просто много выделяется СО2. Ответ или не ответ? То есть думайте сами. Себеби күндүн энергиясына вулкандардын таасири өтө чоң температурага көтөрүлөт дейт. Происходит большой выброс твердых частиц, пыли и так далее, что препятствует отражению солнечных лучей. Потому что в атмосферу выбрасываются продукты извержения и так далее, и так далее. Читаем, да? А я вам зачитываю правильный ответ. Правильным будет считаться тот ответ. В ответе приводится объяснение, демонстрирующее или подразумевающее, что вулканические выбросы отражают или поглощают солнечную радиацию. Мы сейчас выбираем несколько ответов, да, так или иначе они подходят, потому что не может быть открытый вопрос, чтобы дословно у всех было одинаково. То есть смысл. Тогда с какими проблемами, отвечая на такие открытые вопросы, сталкиваются наши ученики? В чем проблема?
Коммуникативная задача, нехватка коммуникативных компетенций. То есть коммуникация – это же не просто общение, это излагать свою мысль либо письменно, либо устно. Вот если устно спрашивать, и аргументируют, и обосновывают, и говорят. Вот из нашей практики, да, вот с Гульмирой Ирматовной мы последние 2 месяца только и делаем, да, курсируем по республике. Мы попытались сделать такой маленький эксперимент. Вот учителя, да, аудитория, мы первый вопрос даем, говорят, давайте отвечать устно. То есть и рассуждают, аргументируют. Следующее задание, но аналогично такое же, писать письменно. Задание было такое, отвечаем только письменно и читаем то, что вы написали. 20-30 только ответов мы приняли как ответ, согласно тому, что требует пейза. А когда мы обсуждали, а почему такой результат? Когда мы предыдущий такой же вопрос вы аргументировали, обосновывали и так далее. А второй раз, когда мы попросили аналогично такой же вопрос, но написать, многие ответы учителей не было принято только из-за того, что там не было достаточно. Либо не хватало аргументации, давали просто, или давали просто, допустим, словом или словосочетанием. Как вы говорите, не было, потому что и аргументации не было, и просто там уменьшается или там что-то, непонятно, что уменьшается или наоборот, как меняется и так далее. И когда обсуждались этот момент, многие учителя признали, что письменно такие задания не задаются очень часто, оно устно обсуждаются, устно принимаются ответы. И вот здесь мы хромаем только из-за того, что на уроках, на предметах отсутствует. Учитель задачу не ставит коммуникативную, что порой это устно, а это принимаем только письменно, чтобы ученики в себе формировали такие компетенции, что они могут излагать письменно. Здесь понятно. Давайте третья колонка. Посмотрим, какие были варианты ответов. Смотрим. Так, варианты Б, Д, С, Б, да? С, Б, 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 Д, С. То есть все варианты как бы здесь присутствуют. Я хочу начать с варианта А. А был такой? Вариант А был среди ответов? Я что-то не вижу, поэтому давайте начнем с варианта Б. Также вот таблица, то есть информацию мы считываем с таблицы. Теперь, пожалуйста, вариант Б. Точно так же, как в предыдущий раз. Аргументируем, да, я считаю это правильно, потому что... Нет, я не согласна, я не считаю, что вариант Б правильный, потому что... Пожалуйста. Значительное влияние, так как при каждом извержении выбрасывается большое количество веществ. Так, исходя из этого... Неправильно. Есть контраргументы на это? Вариант Д. Ага, давайте вариант Д прочитаем. Так, за или против? За этот ответ. Снижается, и этот ответ уничтожает вариант сразу. Сначала идет незначительное, так как снижается, но оно уже не снижается. Ну, это вы знаете, я не знаю. Значит, сделайте вывод. Вы считаете, что это нет. Это не может быть. Вариант С рассматриваем. Я считаю, что вариант С правильный. Потому что? Незначительное влияние. Как выделяет мало кислорода. И там в таблице тоже показано, что вариант имеет больше ответов. В таблице показано. Ага, хорошо. Тогда
Когда я озвучиваю правильный ответ. Вот этой музыки нету, да? Да-да-да-дам, да, вот этой музыки не хватает. Вариант правильный «с». Так, теперь, коллеги, у меня такой вопрос. Вулканические извержения – это один тест, да? Угу. Каждому вопросу дается разный подход. То есть в первом, что вы читали? В первом вопросе? Читали информацию откуда или где? Считывание информации с карты, и когда аргументировали, вы опирались на информацию, которую вы читали с карт. То есть вы читали карту. Это правильное словосочетание? Не, мы до этого дойдем, пока не говорите. Так, второе, что вы читали? Еще что там было? Туда-сюда двигайте. Угу. Еще что вы читали? А какую информацию вы отсюда читали? Угу. Количество солнечного излучения, достигающего поверхность Земли. То есть, второй вопрос, мы читали информацию с графика. Угу. Сопоставляли, открытый вопрос, опирались на это. А следующую вы информацию читали где? Аргументируя свой ответ, вы ссылались на показатели, которые написаны. То есть одномоментно вам пришлось читать еще и таблицу. Да? Теперь при проведении вот такой вот работы аргумент. Было ли учителем сразу озвучено правильный ответ? Каждый вариант, он правильный, неправильный, требовал аргумента. Проговаривали аргумент. Почему это может быть правильным, почему это нет. Таким образом, что мы делаем? Мы еще и учим аргументации, ссылаясь, опираясь на факты или в данном случае на ту информацию, которая была изложена. То есть очень часто, да, как бывает, если в виде тестов мы берем какие-то работы или проводим сразу, либо ключ даем, да, там проверьте себя, там друг друга, кто правильно, или сразу озвучим, ой, вот молодцы, там вариант D был правильный, остальные как бы вы ошиблись. Нет. То есть в данном случае очень важна аргументация. Вот это был один пример теста естественно-научного цикла. Вот это все постараемся запомнить, что мы читали и какие виды информации мы читали, и мы переходим дальше. Теперь возвращаемся к первому, да, в плане того, что мы говорили, что ПИЗа, программа ПИЗа проверяет функциональную грамотность. Затем сказали, функциональная грамотность включает в себя какие грамотности? Ну, как бы мы сегодня остановимся только на 3 основных, хотя их несколько, да? Это у нас читательская грамотность и математическая и, естественно, научная. Что я прошу? Я прошу обратить внимание на те, здесь я могу сказать, наверное, на те глаголы или основные, пока не хочу, да, глаголы действия. То есть читательская грамотность что проверяет? Это способность понимать и использовать письменные тексты, размышлять о них и заниматься чтением. Угу. Понимать и использовать. Математическая грамотность, способность или компетенция, как хотите. Это умение формулировать, применять и интерпретировать математику в разнообразных контекстах. В разнообразных контекстах это реальные из жизни, да, разные ситуации. Угу. Что важно? Рассуждение, использование. Для чего? Чтобы описать и объяснить и предсказать явления. Угу. Высказывать обоснованные суждения, принимать решения, к которым должны приходить конструктивные и активные и размышляющие граждане. То есть
формулировать, применять, интерпретировать. Просьба обратить на это внимание. Естественно, научная грамотность. Тоже вот здесь немножко вы можете сопоставить с тем, что в начале сессии, что вы писали, отвечали на вопрос, естественно, научная грамотность. И вот здесь тоже, пожалуйста, где-то у вас, может быть, совпало, где-то нет. То есть активную гражданскую позицию по вопросам, связанным с естественными науками. То есть, что важно? В аргументированном обсуждении проблем. Не просто я считаю, я согласна или не согласна. Аргументация очень важна, да? Далее, какие компетентности? Это научно объяснять явления. Вот в данном случае в вашем, наверное, ответе было, да, вы говорили, вот здесь написано вот так, а так не бывает. То есть вы опирались на научное что-то, что если снижается, то, соответственно, значит, это неправильный ответ. То есть здесь было научное объяснение. Оценивать, планировать научные исследования, научно интерпретировать. Интерпретация повторяется. Оно и в читательской грамотности, оно и в математической грамотности, оно и, естественно, научной грамотности. То есть компетенции. Здесь же хочу обратить внимание на то, вернуть вас на первый день, ну пока я не прошу, чтобы вы открывали, предметные компетентности, которые были написаны в предметном стандарте. Распознавание и постановка научных вопросов. Научное объяснение явлений. Использование научных доказательств. Угу. И несколько вот здесь, да, образовательные результаты в точности совпадают с тем, что, естественно, научная грамотность проверяет. Это преобразовать одну форму представления данных в другую. Ну, в данном случае, наоборот, считывание было информации от разных видов информации. Выявлять предположение, обоснованность процедур методов, распознавать доказательства, рассуждать, оценивать явления, наблюдение, изучение явлений и так далее. То есть пока мы здесь видим, что то, что в предметном стандарте, это и проверяется естественной научной грамотностью. Но это в доступе есть, можно и в интернете данные информации находить. Что здесь важно? Научно объяснять явления, демонстрировать понимание, интерпретировать данные. Умение делать выводы. Если так, то так, а если так, то значит. И так далее. Это определение, да? А какие задания должны быть? Вот первый день тоже был, да, на это акцент, на деятельность ученика, на деятельность учителя. То есть в данном случае те или иные компетенции формируются через что? Вообще компетенции формируются у учащихся через что, как вы думаете? Ну, на уроках учебная деятельность. Через объяснение учителя или через деятельность учащихся? А как мы можем организовать тогда деятельность учащихся? Через задания, которые дает учитель. Я ученик, мне дается задание, согласно тем задачам или коммуникативным задачам данного задания я выполняю. То есть у меня идет действие. То есть тогда через задание. А какими должны быть задания? Угу. То есть ученик, он должен, опираясь, применить, естественно, научную грамотность, опираться он должен на науку, на академические знания. Не потому, что мне дедушка так всегда говорил, или бабушка говорил, или там мой друг так считает, или у меня есть там знакомый, не знаю, учитель, или тетя, там еще кто-то, студентка, или какой-то в сайте почитал. То есть он должен опираться на академические знания. Значит, вопрос, да, кто
какие знания, над кем или над чем. То есть академическое знание и эта база, и на академическое знание ложится функциональная грамотность. Или наоборот. Умение академическая грамотность есть, человек в то же время, хотя он много знает, он должен уметь на той ситуации, знать, где что он. Хорошо. То есть это требование к заданиям, что они должны быть реально жизненными, носить реально жизненный характер. Вот эта модель, да? Есть реальная проблемная ситуация, в нем и есть содержательная область, есть определенный контекст, а что оценивается и какой познавательный уровень. Какие основные компетенции? Это объяснение или описание, также прогнозирование изменений, интерпретация, понимание, применение. Теперь содержательная область. Вы не поверите, может быть, у вас не так, но в тех коллективах, куда мы попали, оказывается, есть такие случаи, что в математике готовите детей к математической грамотности, языковеды вы готовьте к читательской, а биологи идите готовьте к, естественно, научной. Мы в конце к этому придем, а на самом деле только вот эти учителя должны? Или как? Или только эти предметы должны? То есть мы этому к концу придем. То есть, смотрите, да, содержательное знание к физическим системам, физика, химия, живым системам, биология, и к наукам о Земле и Вселенной, география, геология, астрономия и так далее. Весь цикл, да, охватывает. А как вы думаете, предыдущее задание про вулканические извержения, это к какой области относится? Ага, хорошо. Ой, как классно. Что я здесь делаю, не знаю. Не надо было меня звать. Дальше. Ну, контексты какие могут быть? Ну, контекст — это содержание, да? Это должно о здоровье, о природных ресурсах, об окружающей среде, об опасности и рисках, связь науки с технологией. Вся содержательная часть, контекст вот. Из 3 уровней личностном. Это касается лично, проблема касается лично меня, как личность. Либо эта проблема касается на уровне национальном, глобальном, местном. Вот эти содержания, когда идет ситуация, мы тоже определяем, это личностное или национальное, или учебное и так далее. Но познавательные уровни. В заданиях ПИЗа, который предлагает сама ПИЗа, они всегда определяются, естественно, научный цикл по 3 уровням. Низкий. Вот обратите внимание на операцию, да? Если это задание низкого уровня, какие процедуры? Если это среднее, какие процедуры? То использовать и применять. В первом выполнять одношаговую процедуру, а в высокий анализировать сложную информацию и данные и так далее. То есть мы здесь поняли, что есть 3 уровня. Дальше. Я просто быстренько перевела то, что вчера там сфотографировала сюда. Потому что до этого, который вы видели, вот об этом и была речь. Что он должен наблюдать, вопросы, гипотезу. Угу. А что? То есть через действие выходить на академическое, да? То есть на предметное содержание. И здесь вчера было сказано очень важно, предметная речь, терминология. Я постаралась, где могла, на 2 языках найти. И вот посмотрите, следующее, на что хочу делать акцент. Следующий слайд, пожалуйста. Функциональная грамотность в исследовании. То есть это проверяет компетенции. И наш государственный стандарт, да, у нас полностью мы перешли на компетентностный подход. Да?
Вот проверяется, какие компетенции вы видите. На что я хочу здесь сделать акцент? Вот этой компетентности или компетенции учащихся, функциональной компетентности учащихся проверяются через что? Вы сказали, через задание или через тексты. То есть нигде не проверяется академическое знание в прямом смысле, да? Нигде нету такого вопроса, там, что такое фотосинтез, или что там такое, какое-то явление, или что обозначает термин, да? Через тексты, через ситуации, там есть контекст, там есть содержание. Хочу обратить внимание на типы текста. И от текста мы идем дальше. Обращаем внимание текст. Какие тексты предлагаются? Мне кажется, следующее будет интересно. Следующее. Вот посмотрите, теперь потихоньку вы через естественно-научная грамотность, которую предложил, да, ПИЗа, обратите внимание, ученики должны считывать информацию от чего или им не ден гараж керек, но здесь вы поняли. Виды смотрите, пожалуйста, схема пошла, таблица пошла, дальше. Карту почитали, дальше. Схема. Одновременно и таблицу, и отсюда интегрировать информацию сразу с двух источников. Дальше. Пожалуйста. Дальше. Ага, а теперь следующий блок, смотрите. График. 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 Или нет? Ага, график. Вот график вам. Дальше. Дальше. Диаграмма. Дальше. А вот теперь чуть-чуть подождите, чтобы я вот это создать интригу, да? А как вы думаете, только, естественно, научники должны читать такие графики, схемы, таблицы? Посмотрим читательскую грамотность. Озеро чат. Вот здесь чуть-чуть остановитесь. Вы знаете, что произошло? Ну, сейчас все знают, там доступ, ПИЗа, открытые задания и так далее, скачивают, работают. Это было предложено к читательской грамотности. Когда завуч предложил вот это поработать на уроке языка, учителя языковеды, знаете, что сказали? Это же география, дайте географам. Это вообще не мы тут ни при чем. Вот это дайте географам. Но понимаете, оказывается, каждый цикл живет отдельно. Вот филологи отдельно. То есть, увидев, что это содержание близко к географии, это не наше, это вот там. Дальше, следующее, дальше. Обратите внимание, потом вы сделаете общее. Это что? Схема, пожалуйста, читательская грамотность. Дальше. Дальше. Галапагосские острова. Дальше. Ой, как увидели, сказали, это относится к биологам, мы тут при чем? Классно, мы к этому придем. Ага, дальше. Дальше. По охране труда. Дальше. Смотрите, пожалуйста, на содержание, да? Потом сейчас математиков откроем и, наверное, к какому-то выводу придем. Вот теперь смотрите математическую грамотность. Да, в конце получится, что, естественно, научники везде. Сон морского котика. А даже ответ не надо ничего решать. Надо просто почитать и выбрать. Но это математическая грамотность. Дальше.
Ой, как это увидят, отходы и так далее, экология, идите, естественно, научники, это ваш текст, да? Дальше. Содержание лекарства, химики пусть об этом думают. Дальше, можете листать дальше. Ой, график, да? Угу, дальше. То есть мы пока идем к тому, что графики читают, естественно, научники и языковеды, и математики, да? Угу. Пожалуйста, диаграмма. Нефтяное пятно. Угу. Дальше. Ага, классно, дальше. Ой, пингвины, сам Бог велел, чтобы биологи, да, об этом говорили. Дальше. Хотя это математическое. Далее. Угу. Энергия ветра. Ой, причем здесь мы, здесь нам это, да, там, пусть, ага, Венеры по диску Солнца. Все. Вот здесь пока не начинайте, на этом остановимся. То есть все читают что? Графики читают все. Диаграммы читают все предметники. И так далее, и карты читают все. А тогда в чем разница? Почему мы настояли, что озеро чат, если не поменяя никакого задания, тогда это именно читательская грамотность, а не естественно-научная. Потому что прочитать текст и написать понятия, не используя научного какого-то... Ссылаемся на научную. Ага. А если вы захотите этот же материал использовать на уроке географии, что вы должны сделать? Не все, да? Достаточно будет какого-то вопроса, чтобы ребенок опирался или ученик опирался на научные обоснования. А все остальное годится: чтение, понимание, чтение информации. То есть разница, что проверяется, какая компетенция. В данном случае это компетенция читательская грамотность или так. Но тогда к этому же мы можем, достаточно будет одного вопроса открытого, чтобы вот этот текст использовать на естественно-научных циклах. То есть без вот этого разбора, да, вот эти материалы сейчас просто как в картах, да, увидели, это биолог твой, это географ твой, это вообще не мой. Теперь второе, пожалуйста. Это все, естественно, научно. Обратите внимание на формулировки открытых вопросов. Я попыталась везде это подчеркнуть. Угу. Наиболее, наименее, меньше всего, больше всего и так далее. Да? То есть, дальше. Ага. Объясните, почему. Это социокоммуникативная задача. Коммуникативная задача – объяснить, обосновать, написать свой вывод там, и так далее. Да? Объясните. Дальше. Можно быстрее. Угу. Объясните, почему. Это вообще другая, да, задание другого текста. Дальше. Угу. Определите, что там где-то не являются, то есть нужно написать, определите и вот это определение написать. Какие факторы. Дальше. Угу. Объясните, почему вон там еще. Ага. На какой вопрос данный эксперимент пытается дать ответ? Прогнозировать. Сам эксперимент, да? А теперь спрогнозируй, да? Все открытые вопросы – это те компетенции, которые проверяют социокоммуникативную задачу.
А вы скажете, это какая компетентность у нас, предметная или ключевая? Социокоммуникативная, ключевая, значит, такие вопросы, объясни там и так далее, должны присутствовать во всех предметах. Не может один биолог все время задает, допустим, вопрос, объясни, а физика этого не делает. Или химик делает, географ не делает, тогда вот такие ключевые компетентности у учеников не сформируются. То есть вывод к чему? Должна быть коллаборация, командная работа самих учителей. По крайней мере, сформировать в себе soft skills. Это, наверное, будет задача то ли завуча, как менеджера или директора. Хотя бы собрать в кучу педагогов, чтобы вывести, да, сделать точку сборку в голове у учащихся. Ну, читательские умения. Вы везде писали, интерпретировать, да? Это во всех предметах. Задача, что ты там читаешь, а дальше вы можете свое, да? А что читаются в предметах? Что мы читаем? Следующий слайд. Что важно на уроке языка? Значение слова на основе контекста или разбирать один и тот же глагол во всех его значениях. К сожалению, этого не делается на уроках языка. Вот вчера, да, кесек деген сөзді таппай жаттық на кыргызском, когда сказала Бакен Махмуд, вы не найдете это слово. Это правда. Потому что одно слово в разных контекстах чаще всего не делается на уроках языка. Или, допустим, рысь, допустим, или барс. Он ест, а он кушает, питается. В данном случае какой глагол здесь? Питается. Азықтанады, а балдарыбыз без разборля жаза берет. Жейт. Демек андай емес, бұл табиат, демек тамақтанады. Вот контекстных вот этих нет, поэтому в употреблении, когда объясняют, аргументируют, нехватка лексики. Азықтанат тура болады ғой, Азықтанат тура болады, Вот смотрите, то есть чтение везде. Если задача языка это работать словами, разными конструкциями и так далее, математика тоже читает что? Графическую информацию. Естествознание. Формулировать гипотезу, прогнозировать результаты эксперимента. Ну там тоже то же самое. Следующий слайд. Помните, в предыдущий слайд я сказала вот эта концептуальная область. Обратить внимание на тексты. Мне очень важно, чтобы вы обратили внимание на вот сюда. Следующий. Классификация текстов, используемая в тестах ПИЗа. Вы же вот это видели, когда мы с вами смотрели разные задания всей 3 области, да? Мы читали графики, диаграммы, схемы, таблицы, географические карты, местный план помещения, сооружения, билеты, расписание движения транспорта, шичек. А как вы думаете, если мы говорим о функциональной грамотности, тогда почему мы вот это читаем? Больше всего, а не то. Там повествование, там рассуждение. И это называется несплошной текст. В жизни мы встречаем вот это больше или вот это? Не сплошной. В аэропорт едем, читаем график. В учительскую заходим, читаем расписание, эвакуация, графики, таблицы и так далее. Потому что и сейчас особенно вся информация, да, даже вот четвертные оценки, когда вы мониторинг через диаграмму, да, делаете. То есть информацию в сжатом виде, больше информации можно считывать из несплошного текста. Значит, опять-таки из этого вопрос. Если вот эти тексты предлагаются в тестах ПИЗа, и это формирует у учащихся функциональную грамотность, тогда, наверное, в данном случае учителя должны уметь, как работать с этими текстами. То есть не смотреть на них как наглядный материал, а
что нужно делать, чтобы ребенок сам считывал? То есть, опять-таки, что? Задание. И воспринимать это не просто наглядный материал или дидактика, а соответствующие дать задания, чтобы они сами читали. Дальше. То есть не сплошной текст. Вот это. Вы увидели, что везде, во всех и читательском, и математическом работают тексты. Угу. Что должен уметь учащийся? То есть вот здесь вы потом тоже самостоятельно посмотрите. То есть уметь пользоваться, уметь читать таблицы, диаграммы, схемы и так условные значения, извлекать информацию из разных источников, осмысленно читать, реализовать разные стратегии чтения. Хорошо, дальше. Угу. Умение читать не сплошных текстов. Ну, разные варианты предлагаются, но в данном случае, то есть, когда мы даем задание, это на что? На умение различать сплошное и не сплошное, на умение читать не сплошной, воспринимать, извлекать данную в явном, неявном, и интерпретировать ее, да? Но слово интерпретация вы все полюбите, потому что во всех грамотностях это идет. Умение переводить информацию в другие текстовые формы и так далее, и так далее. Ну и здесь вы посмотрели. Давайте один пример посмотрим дальше. Ну, мы говорим 5 класс, вы говорили про педевтика и так далее, но про педевтика вся начальная школа. Мы на что обратили внимание? Мы когда были на уроках учителей, именно попалась вот эта тема, и мы обратили внимание на то, что учитель никакого акцента на этот материал не сделал. То есть читали с параграфом, текстом, отвечали в конце вопросы и так далее, но это как, знаете, на глазах у детей как картинка, как рисунок. А наверняка была какая-то задача, если вот этот материал был дан в учебнике. Что вы скажете? Что должны узнать учащиеся при работе с данной иллюстрацией? Ну, это аутентично, конкретно вот есть строение Земли, страница 27, учебник 4 класса по Мекентану. Еще работаем с конкретной иллюстрацией. Так, еще. Ну, не забывайте про педевтику начальной школы. Угу. До 10 метров гидросфера, а после 10 до 10. А что это вот до нуля и от нуля? Это что? Уровень? Уровень моря, да? Хорошо, следующий слайд. Хорошо, следующий слайд. Угу. Давайте попробуем ответить в рамках 4 класса на эти вопросы, да? Продолжите предложение. Это показывает что? После этого вы скажете, что бы вы написали бы? Рисунок, график, схема, что? Предыдущее это что? Можете вернуть на предыдущий, мы попытаемся, да, вот. Это что? Так, еще. А это шкала есть. Это показывает уровень моря. Вот это есть. Значит, это что? Это график, схема, рисунок. Это что? Это график? Это график? Я, например, складываю, что это график так, как вот это есть. Ну, схему мы так... Ага, очень хороший спор. Ладно, теперь, пожалуйста, визуально запомните вот этот график. Ну, по крайней мере, давайте, иллюстрация, пока мы не решили, что это. Иллюстрация. Дальше отвечать на вопросы. Какой вариант вы думаете правильный? Следующий. Вот, оболочки Земли, Земли, расположение оболочек Земли по отношению к уровню моря. Какой ответ правильный? Так, не забываем, что это... Какой? В. Если мы возьмем шкалу, то это будет В. А почему, если мы возьмем, если это конкретно уже в иллюстрации есть? Если мы
А, в данном случае. Ага, все, я извиняюсь. Вот теперь у меня тогда такой вопрос, коллеги, у меня такой вопрос. Давайте представить, что правильный вариант будет А. Тогда что должно измениться в иллюстрации? Шкалу убрать, оболочки. Тогда понятно, что это... А если вариант Б будет правильный, тогда что должно измениться в иллюстрации? Шкалу убрать еще? Просто обитатели Земли, просто, чтобы было понятно, Земля, без воды, без ничего. Не подписанных. Теперь отметьте верно-неверно. Если вы говорите неверно, тогда говорите сразу, что верно. Выше всех на уровне, или над уровнем, здесь ошибка, да? Над уровнем моря летает самолет. Согласно то ли шкале, то ли на море, правильно. Верно или неверно? Верно. Хорошо. Ниже всех на уровне моря обитает морская звезда. Ниже всех. Хорошо. Акула и крот обитают на глубине 10 метров под уровнем моря. Давайте посмотрим. Угу. Акула и крот. А здесь написано выше, да? А здесь, оказывается, ниже. А там ниже написано. Угу. Значит, верно. Заполните таблицу. То есть давайте имитировать, что мы типа заполняем, да? Что должно быть в первом столбике? Где они расположены? Что должен ученик написать? Какой термин он должен написать? На высоте или на уровне? Выше, ниже. А когда литосфера, что он должен написать? Вот атмосфера, вы сказали, на уровне моря, да, выше. Гидросфера, вы сказали, ниже уровня моря. А литосфера что напишите? И над, и под уровнем моря. То есть здесь ключевое слово, чтобы ученик запомнил этот термин, да, хотя бы уровень моря, выше, ниже, что они располагаются. Но вот это просто какие-то вот моменты пролистывать. Ну, где расположено, должен ученик посмотреть по иллюстрации, кто обитает конкретно там, а не придумывать свои фантазии, да? И на каком уровне обитает. Хорошо. То есть в данном случае мы из одного вида информации с иллюстрации перенесли куда перенос информации? В таблицу или наоборот? Вопрос. Как вы думаете, ребята, как понижение уровня моря повлияет на обитателей Земли? Так. Обоснуйте, аргументируйте. Почему вы так думаете? Как повлияет? Вот представьте, ну, выше, да, иллюстрацию, если оно понижается. Представить. Понижается, значит, и море у нас меньше становится. А если море станет меньше? Ага. Еще что для обитателей? Воды не хватит. Может образоваться что? Пустые. Ну, наверное. А если второй вопрос, как повышение уровня повлияет на обитателей Земли? Повышение. Повышение. Ага. Вот если поднимется. Ага. Это приведет к чему, если территорию потерять еще? Какие вы у меня молодцы, 4 Б. Ладно. Так, теперь вопрос такой, да, вот эта иллюстрация, ну, на самом деле в книжке есть, но таких заданий нету.
Значит, все те иллюстрации, не сплошные тексты, они требуют внимания и дополнительного задания, чтобы с начальных классов воспринимать все вот это не как на картинку, а что это несет информацию. В случае каких-то изменений, что и так далее. Вот эта задача при чтении несплошных текстов. Должны быть задания учителя, а не просто, да, там, посмотрите, там, что мы там видим и так далее, дальше поехали. Мы можем применить такое? Можем. Но очень убивает, когда задаешь вопрос, а почему вы вот дополнительных заданий не даете там, или такого формата? Знаете, что говорят учителя начальной школы? Ну они же маленькие. Они же маленькие, они же солнышки, котята, я не знаю. Ну они же такие маленькие. Но это не сразу, не сегодня, а завтра, а мы можем поменяться и дополнительно задать. Обращать внимание на то, что и так далее. Для 4 класса вы говорите, что это трудное задание? Ну не знаю. Ну, насчет учебника русского языка не знаю, но мы не можем ориентироваться на мнение родителей, так как они не методисты, не педагоги и так далее. Дальше. Теперь возникает вопрос, да? Не, подождите. Вы прям в кураж, да, вошли? Значит, давайте поитожим предыдущее, да? Значит, мы должны обращать на внимание несплошные тексты, если их недостаточно в учебнике, но их достаточно в других ресурсах. Значит, умение составлять задание и понимать, какое задание выводит или формирует какую компетенцию. Да? И второй момент, что я бы хотела в данном случае вам показать. Теперь давайте подумаем, коллеги, над тем, что учителя-предметники, у нас нет коллаборации друг с другом, что мы в одном коллективе и знать не знаем, кто что делает. Таким образом, мы даем такие фрагментарные какие-то знания ученикам, что географ сюда воткнул, математик сюда положил, а тот еще куда-то положил, и нету какого-то строения, да? И формирование зеленых навыков силами только, естественно, научников это невозможно. Это же не является целью только вас спасать планету, допустим, да? То есть, а как мы можем сделать? В данном случае это требует какой-то переориентации каких-то вещей в преподавании всех предметов для того, чтобы вывести. В этом случае давайте попробуем какой-то пример на уроке языка, где бы учитель языка мог бы хоть что-то, да, дать Ну, это урок кыргызского языка. Я просто буду комментировать, то есть вот дается слова, соедините, что я даю грамматику функциональную, что именно эта грамматика подходит к тому материалу, который мы принесли. Следующее, здесь не важно. Здесь задание, посмотрите схему, подчеркните, где какой глагол, который мне нужен, и подумайте, почему именно здесь мы используем данный глагол. Задачу языка решаю, какая разница, да, языковеду, что глагол и здесь глагол, и там глагол. А на каком примере объяснять мне глагол? Все равно. И утепление фасада дома. Да? Это какой текст вы мне сейчас скажете? Какой текст? Ой, классно. Это не сплошной текст. Второе тоже про языковое. Следующее. Третье задание. Задание: посмотри на схему, дополни информацией данный текст. Из одной формы попытаемся перетащить в
текстовую форму, информацию. В данном случае не просто дополняешь, а ученик, деятельность ученика, он должен прочитать схему и отсюда перенос сделать. Ну, здесь, а если уберем 4-й, да, по алгоритму вообще 4-е действие, что тогда будет? Задача учить, сформулировать, используя правильные грамматические конструкции, прогнозирование. Будет то, будет это, наверняка, наверное и так далее. Дальше. Еще раз нажмите. Ну, здесь позиция. Вот на этом задании я бы обратила ваше внимание. Спорят 2 человека. Один говорит, хорошо, нужно утеплять дом, при этом ты меньше употребляешь угля, это, соответственно, меньше тратишь денег. Второй утверждает, нет, мне этого не надо, мне достаточно качественный уголь купить, зачем тратиться на утепление? То есть обсуждение с учениками, какую позицию вы занимаете и почему. Учить к аргументации. Следующий. А вот теперь вот этот вопрос после обсуждения. А ребята, как вы думаете, утепление фасада дома какое отношение имеет к окружающей среде? Ну, наверное, будут разные варианты, мы не знаем, да? Они скажут, ну, никакое или какое-то, догадаются, не догадаются. Ну, наверное. Ну, мы не можем предположить. Далее. Не далее, вот здесь. Ну, хорошо, далее. Ну, тогда почему? Обоснуйте и так далее. Это урок языка. Вы видите, что не может быть урок полностью, да, идти только, допустим, глаголе, что такое глагол, и там подчеркни глагол, здесь подчеркни глагол. Разные предложения, разные, то есть я могу, да, на уроке языка. А если бы я был бы математиком, это же схема, какую задачу может математик придумать? Вот первая позиция уходит, что? Утепление столько, но он меньше стал покупать вот столько, а этот продолжает каждый год ежемесячно вот это, тогда вот это предъяви в виде графика. Первое. Где и через сколько лет или как у них уравняются расход, и у кого будет меньше, у кого будет больше. Ну, и математик точно так же может проработать. Ну, сам Бог велел, наверное, также проработать, естественно, научному, да? То есть просто, наверное, начать, а почему утепляем дом, да? То есть в данном случае позиция и мне хорошо, и людям хорошо, смога меньше, и окружающей среде. То есть не всегда должно же быть так, чтобы мне было хорошо. То есть и так далее. Вот один такой пример к тому, что мы можем при правильном интегрировании зеленых навыков в разные предметы. Только для этого нужно вот так вот учителям просто одной школы собраться, подумать, или, я не знаю, на каком-то педагогическом совете это рассмотреть. Дальше, пожалуйста. Вот смотрите, да? Давайте с задачи продолжаем. Вот я урок языка. Ну что, чем попало давать задание? Составьте все свое предложение на существительные, потому что тема существительные и так далее. Учитель-филолог может хоть какую-то решить коммуникативную задачу, чтобы у детей формировался вот этот речевой навык письма и так далее, и тогда это было бы, это же такое межпредметная компетенция, да? Допустим, что может? Опиши. Ну, чтобы хотя бы ученик описал, да? Но в данном случае учитель должен знать, что при описании обоснования не нужно. Что я вижу, то и описываю. Это было бы полезно и на уроке химии и так далее, когда они просто описывают. Эксперимент без обоснования. Просто учитель это вылил, это то вылил, это добавили. То есть, что я вижу, то я описываю. Тогда в данном случае обоснования не нужно. Чтобы, допустим, пожалуйста, однородные члены предложения. Рысь питается этим, а кабан, я не знаю, какие союзы можно использовать и так далее. Нажмите, кликните еще раз. А если второе задание, ребята, тоже нажмите.
А что будет, если? Попробуйте прогнозировать, то есть формулировать, да? Что будет, если я закрыла кого? Если не станет, допустим, хищника, рыси и так далее, то тогда, наверное, он же прогнозирует. А если дальше использует это на уроке естествознания, тогда уже пусть тот учитель с обоснованием, опираясь на науку, потому что учитель языковед, он не может опираться так, как вы, да, учите науке. Но она может решить данную задачу. По крайней мере, потом, знаете, я иду к вам и так далее, и мы попадаем в такую атмосферу, что все об этом говорят. Дальше. Пожалуйста, математика. Сплошной текст. Я могу составить разные задания. И нажмите, пожалуйста. Вот здесь такая драценка поглощает, хлорофитум поглощает, спатифилум, я не знаю, что это такое, но, в общем, я здесь прочла. Дальше. Ага, классно. Что будет, если что? В кабинете в учебном не будет цветов. Пожалуйста. То есть хотя бы маленькими шажками учить детей аргументировать, обосновать, прогнозировать хотя бы предложениями, чтобы когда они выполняют письменные задания, они знали, чтобы у них был вот эти компетенции, что нужно полностью предложение аргументированно написать, используя те союзы или частицы и так далее. То есть что будет? То есть дальше, да? Я сказала дальше, предыдущее. Пожалуйста, математика. Почему математик не может использовать? А то у нас вот такая мысль, да, языковед. На уроке, по крайней мере, раньше мы как делили? Устные предметы, письменные предметы. Кыргызский язык или русский язык мы обязательно упры пишем. Математика – это только цифры. История – это только чтение. И так далее. Нету баланса, да? Пусть здесь, допустим, математик дает, что если давайте убираем третье или среднее освещение, а что будет, в каких ситуациях температура может повыситься, понизиться? Наверное, здесь и физика, и что угодно. Дальше. Можно использовать, чтобы они визуально видели и понимали, и считывали информацию. Да? Дальше. Пожалуйста. Зеленые. Экономика, агролесоводство, описывали, аргументировали, а почему, думали, писали, в всех предметах. Дальше. Солнечная печь и сушилка, наверное, здесь и физика, да, может связать на уроке физики, если учитель языка, он может просто с описанием или какими-то составлениями, предложениями, или давайте составьте сложно сочиненное или сложно подчиненное предложение, используя вот эти словосочетания. Решать языковые, но на теме экологии. Ученики, напишите. Наверное, физики и так далее. Пожалуйста, хоть кто, хоть какой предмет. Теперь мы уже говорим, это не важно, какой предмет, чтобы каждый учитель просто видел свое, да? Они делились, что это не мое, это твое, это мое, как дети в детском саду, оказывается, вот так с материалами делятся. Дальше. Сбор дождевой воды и так далее. Дальше. Теплица, пожалуйста. Ага, мы завершаем. Вопрос большой. Вот это госстандарт, а это у нас функциональная грамотность. Вопрос либо убираем, либо стрелки должны в разные стороны смотреть. Да? Коллеги, ваше мнение? Функциональная грамотность проверяет те же компетенции, которые у нас заложены в государственном стандарте.
То есть тогда не должно быть разговора такого, да, что вот я предмет свою подаю, а дайте мне отдельный час, мы назовем его подготовка к ПИЗе. Не должно быть. Да, разные типы уроков. Если сегодня нужно, чтобы навык, да, формировать по какому-то академическому или предметному содержанию, пусть это будет стандартный урок, где это маршируется. Ну, это может завтра в обобщении, да, какие-то вещи. То есть это сейчас не может быть такого, что каждый урок, он должен быть настолько похож и по структуре и так далее. Вот это убирается. Значит, мы отдельно не можем. Получается, ПИЗа проверяет реализацию государственного стандарта. Тогда ажиотаж в чем как бы? Меняться мы сами не хотим. Меняться мы не хотим. Так удобно, классно. Дальше. Вот посмотрите насчет информационной компетентности. ПИЗа что проверяет? А что написано у нас? Это то же самое. Когда речь идет... Но есть, нужно обратить еще на такое, когда вот непонимание вот этих, да, допустим, на уроке учитель, она говорит, 25 минут она давала информацию. Объясняла, показывала, там еще сюжет, там еще 25 минут, наверное, минут даже 27. Потом так наивно спрашивает, ребята, вы поняли? Ну, ребята-то думают, что они поняли. Еще вот так вот. Но они на самом деле думают, что они поняли. А чтобы понять, на самом деле они поняли, они должны выполнить, то есть весь этот процесс должны были пройти они сами, а не с путем передачи учителя, правильно? И когда учитель вот так говорит, а была ли у вас сегодня информационная компетентность, то есть где это было? Ну я же давала информацию. Это вы давали, а я как ученик, я просто слушала, у меня не было никакой деятельности, я поиском не занималась, извлечением не занималась информацией, я ничего не соотносила, ничего не классифицировала, ничего не доказывала. Следующий, нажмите. Есть вопросы?